Здравствуйте, в эфире информационный выпуск Амшекшара. Премьер-министр Абхазии Валерий Бганба находится с рабочим визитом в Санкт-Петербурге, где участвует в Международном экономическом форуме, который в эти дни проходит в северной столице Российской Федерации. В составе абхазской делегации вице-премьер, министр финансов Джансух Нанба, министр иностранных дел Даур Кови и руководитель аппарата Кабинета министров Давид Сангуля. Как сообщает пресс-служба правительства Абхазии, в первый день работы форума делегация посетила павильон Краснодарского края, где осмотрела выставку винной продукции Кубани и приняла участие в деловой программе стратегической сессии «Российское вино уже серьезно». Спикеры сессии обсудили перспективы развития отечественного виноделия и создания уникального и узнаваемого российского бренда в этой отрасли. Кроме того, на полях экономического форума Валерий Бганба встретился с министром Российской Федерации по делам Северного Кавказа Сергеем Чеботаревым. На встрече были обсуждены вопросы формирования инвестиционной программы содействия социально-экономическому развитию Республики Абхазия на 2020-2022 годы, которую планируют утвердить в рамках предстоящего 18-го заседания Межправительственной комиссии по социально-экономическому сотрудничеству между Российской Федерацией и Республикой Абхазия. Валерий Бганба и Сергей Чеботарев также обсудили стадии исполнения решений 17-го заседания МПК и контроль целевого использования средств текущей финансовой помощи. Министр по чрезвычайным ситуациям Абхазии Лев Квициня принимает участие в работе международного салона «Комплексная безопасность», который проходит в эти дни в Москве. В ходе рабочей поездки Лев Квициня встретился со студентами из Абхазии, обучающимися в профильных вузах МЧС России. Министр интересовался тем, как проходит учебный процесс, есть ли какие-либо сложности в усвоении учебного и практического материала, каковы условия их жизни. Со стороны курсантов из нашей республики особых нареканий высказано не было. Глава спасательного ведомства Абхазии подчеркнул, что высокий уровень профессиональной подготовки – главный критерий кадровых назначений в министерстве. Так что от нынешних студентов требуется лишь одно – успешно окончить вуз. Обучение студентов из нашей республики в учебных заведениях российского МЧС предусмотрено межправительственным соглашением от 2010 года. С 2011 года 35 граждан Абхазии стали выпускниками вузов российского МЧС. Сегодня они проходят службу как в районных подразделениях, так и в центральном аппарате МЧС Абхазии. 9 июня в Южной Осетии состоятся выборы в парламент Республики Южная Осетия. На территории Абхазии в посольстве Юго-Осетинской Республики будет организован избирательный участок. Принять участие в выборах могут все граждане Южной Осетии, проживающие на территории Абхазии, достигшие 18 лет с действительными паспортами. Кроме того, для того, чтобы проголосовать в Абхазию, могут приехать граждане Южной Осетии, проживающие в Адлере и Сочи. Уже 8 июня в Абхазию привезут бюллетени для проведения голосования в количестве 80 штук, так как граждан Южной Осетии, проживающих в Абхазии, не так много. Кроме того, впервые за 15 лет выборы в парламент Южной Осетии пройдут по смешанной системе. Практически участок по выборам депутатов парламента Южной Осетии уже подготовлен полностью. Мы готовы 9 числа, в воскресенье, принимать избирателей и совершать необходимые выборные процедуры. В Абхазии проживает небольшое количество, сейчас находится людей, имеющих гражданство Южной Осетии, имеющих действительные паспорта, по которым они имеют право принимать участие в выборах в парламент Южной Осетии. Впервые в этом году выборы в парламент Южной Осетии проходят по смешанной системе. Половина, то есть 17 депутатов, будет избираться по одномандатным участкам и 17 по партийным спискам. В пределах Южной Осетии выборы будут проходить и по одномандатным участкам, и по партийным спискам. За пределами Южной Осетии, в частности в посольстве в Абхазии, в Москве и в Северной Осетии открываются 2 участка, выборы будут проходить только по партийным спискам. Следовательно, мы ждем всех граждан Республики Южная Осетия, имеющих действительные паспорта, на выборы 9 числа, участок будет открыт в посольстве. Участок будет открыт в 8 утра, закроется в 20:00.
Делегация Народного собрания парламента Республики Абхазия примет участие в международном мониторинге выборов в парламент Республики Южная Осетия, сообщает пресс-служба парламента. В качестве иностранных наблюдателей на предстоящие выборы делегированы председатель парламентского комитета по культуре, делам молодежи и спорту Винори Бебия и Ашот Минасян. 129 выпускников Сухумского медицинского училища дали клятву медицинского работника, обязуясь выполнять свой профессиональный долг. О том, какие планы у бывших студентов образовательного медицинского учреждения, в нашем следующем репортаже. Врач – это не профессия, а скорее всего призвание, требующее таких качеств, как благородство, самоотверженность, трудолюбие и любовь к людям. Ведь на плечи медицинских работников возложена самое главное – ответственность за жизнь человека. И, безусловно, для того, чтобы стать хорошим врачом, нужно пройти длительное обучение и подготовку. И, конечно, в нашей стране, как и во всем мире и во все времена, эта профессия наиболее востребована. В этом году в Сухумском медицинском колледже 129 выпускников. Сегодня для них наступил самый главный и волнительный момент. В торжественной обстановке они принесут клятву на верность профессии. Я торжественно клянусь все знания и силы посвятить охране и улучшению здоровья человека, лечению и предупреждению заболеваний, добросовестно трудиться там, где этого потребуют интересы общества. Клянусь! Клянусь! Выпускница Сухумского медицинского колледжа Алла Шахмаджан с детства мечтала стать врачом и в полной мере осознает всю ответственность выбранной профессии. А в планах у нее продолжить учебу в высшем учебном заведении. Я хочу сказать, что это было очень волнительно, и осознание того, что все-таки присяга – это не просто так, это огромная ответственность, и за все слова, которые я сказала, я должна за них быть в ответе. Что я собираюсь делать дальше, так это я собираюсь продолжить обучение, это уже в высшем учебном заведении. А кто-то из выпускников Сухумского медучилища уже определился с выбором места работы и готов к ней приступить. Честно говоря, очень волнительные, и даже не верится, что все это уже заканчивается, что я сюда уже больше не буду приходить на лекции. Это очень волнительно. Я сейчас сразу буду работать после окончания, после того, как мне выдадут диплом, сразу пойду на работу. С напутственными словами и пожеланиями успехов в карьере к своим вчерашним студентам обратилась директор Сухумского медицинского училища. Я надеюсь, что мы вложили в вас то частичка, что есть в нас. Желаю вам счастья, радости, успехов во всем. Дай Бог, чтобы у вас впереди всегда светила зеленая дорога. Счастья вам, удачи вам во всем. Мы вас очень любим. Будьте счастливы. Сухумский медицинский колледж выпускает специалистов по таким направлениям, как сестринское и фельдшерское дело, аптечное дело, стоматология. Кроме того, в этом году в медицинском образовательном учреждении открыли набор на такие специальности, как ветеринар и сестринское дело и массаж. За 4 года обучения параллельно с учебой студенты проходили и практику в различных медицинских учреждениях городов и районов страны. Позади бессонные ночи, горы учебников и минуты волнения перед сложными экзаменами. Но впереди у ребят путь еще более ответственный и интересный. Гугут Савардания, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. Внимание всех любителей футбола и не только в последние дни приковано к новостям из столицы Республики Арцах, где проходит чемпионат Европы под эгидой КНИФА. Вся Абхазия наблюдала за тем, как наша сборная успешно продвигалась вперед, и с каждым матчем возрастали шансы вновь стать первыми на чемпионате. О победах и обидном поражении сборная Абхазии в одном шаге от финала. В репортаже Саида Джарсалия. В первом матче чемпионата Европы КНИФА 2019 сборная Абхазии встретилась со сборной Чамерии. Проигрывая 1-0 в первом тайме, абхазские футболисты сумели отыграться во второй половине матча и в итоге одержали победу со счетом 3-1. Во второй встрече группового этапа наши футболисты встретились с командой САПМИ из Лапландии и обыграли ее с минимальным счетом 1-0. Следующим соперником сборной Абхазии была команда Арцаха. Матч выдался напряженным. По окончанию игры счет на табло остался ничейным – 1-1. Сыграв в ничью со сборной Арцаха, сборная Абхазии обеспечила себе выход в полуфинал международного турнира. В группах все команды провели по 2 игры, из каждой вышло по 2 сборные, которые продолжили борьбу в полуфинале. Ими стали команды Абхазии, Южной Осетии, Западной Армении и Чамерии.
костяк нашей сборной Абхазии составляют очень молодые игроки, которым от 20 до 23 лет. Естественно, сказалось то, что не в оптимальном составе наша сборная выступала. Многие те игроки, которые могли бы усилить нашу сборную Абхазии по той или иной причине, по причине травмы или кого-то не отпустили из своих клубов, не смогли принять участие. Мне понравилось очень выступление нашего вратаря Инала Кацуба, это воспитанник нашего сухумского нарта. И мне хотелось бы еще отметить, конечно, Шабата Логу, капитана нашей сборной Абхазии. Помимо того, что он забил 3 гола в этом чемпионате на данный момент, то он руководил, дирижировал этой игрой. Средняя линия достаточно неплохо сыграла. Там можно отметить Виктора Пимпе, тоже очень положительно, Хугаева Алана. Вот эти игроки, которые, на мой взгляд, делали основной костяк нашей сборной. Все матчи с участием сборной Абхазии зрители имели возможность смотреть в прямом эфире абхазского телевидения. Игры комментировал наш коллега, спортивный обозреватель Адгур Гунба. Я думаю, что мы выполнили поставленную задачу. Главная цель была показать нашим телезрителям футбол с участием нашей сборной, несмотря на то, что были сбои во время эфиров, потому что это связано с получением сигнала от Нагорного Карабаха. Но, тем не менее, мы показали все матчи, и у нашего зрителя была возможность поболеть за нашу команду. Это главная задача. Хочу поблагодарить всю команду, которая работала над этим, включая главного режиссера, операторов, звукорежиссеров. Формат вы сами видели. Ничего нового мы не стали придумывать, все обычно. Мы приглашали гостей, которые понимают футбол. И самое главное, хочу подчеркнуть, что мы вещали на родном, на абхазском языке. Я считаю, что телезритель доволен тем, что он слышал и видел. Полуфинальная игра между сборными Абхазии и Западной Армении прошла 6 июня на стадионе Степана Керта и привлекла внимание сотен болельщиков. На 10-й минуте матча игрок сборной Абхазии Алан Хугаев вывел нашу команду вперед, забив мяч в ворота соперников 1-0. Преимущество в счете абхазы сохраняли до 33-й минуты, пока один из игроков абхазской сборной не нарушил правила. Арбитр назначил пенальти, который Западная Армения успешно реализовала. Счет на табло 1-1 остался до конца основного времени. Далее последовала серия пенальти, в которой спортивная удача была не на стороне сборной Абхазии. Абхазские футболисты не отбили и не забили ни одного гола. Матч закончился со счетом 3-0 в пользу сборной Западной Армении. Психологическое состояние, конечно же, подавленное у игроков. Они приехали в Степанакерт не для того, чтобы играть в матче за 3-е место. Команда приехала, чтобы играть в финале и сделать все, чтобы стать чемпионом. А в полуфинале в основное время были моменты, неплохие моменты. Было несколько, прям что называется, не опасных, а именно голевых моментов. Не получилось реализации. Где-то нам не повезло, где-то, может, чего-то не хватило. Результат случился такой, что в серии после матча в пенальти мы не смогли забить ни один пенальти. Я думаю, что к этому уже надо привыкать, что, как сказал наш главный тренер, пенальти — это не наш вид спорта. Но это все футбол, это все игра. За что мы любим футбол, за ее непредсказуемость. Теперь будем играть за 3-е место. Самое главное в этой ситуации — это забыть полуфинал. Вот это самое главное и самое сложное. Если ребята смогут перезагрузиться, забыть, что в полуфинале так обидно проиграли, то особых проблем не должно быть. Свой заключительный матч в чемпионате Европы сборная Абхазия сыграет с командой Чамерии и поборется за 3-е место в турнире. Матч за бронзу состоится 8 июня, а за 1-е место будут бороться команды Южной Осетии и Западной Армении. Финал чемпионата Европы под эгидой КонФА состоится 9 июня. Саид Джарсаля, Тамас Чиковани, Абхазское телевидение. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в Абхазии ожидается небольшая облачность в субботу из-за незначительной смены воздушных масс. Ночью и утром местами возможен кратковременный слабый дождь. В воскресенье ночью туман, днем преимущественно ясная жаркая погода. Температура воздуха ночью 17-22, днем 26-31 градус. Температура морской воды 21 градус.
На этом наш выпуск подошел к концу. До скорых встреч в эфире.